Всем привет! Это вторая часть, играю в 99 ночей. Мы сейчас идем спасать третьего ребенка, у нас уже такая вот крутая база. Рагу дополнили. Вот, да. Пойдем за ребенком, что ты стоишь? Берем пушки в руки, у меня есть такой револьвер. У меня есть лазерное, копье, топор. И все, и что буду стоять? Обходим их мимо. Выбираем их. А мы там разве были уже? Там волки возле тебя. Давай. Давай ты бежим, фонариком буду стрелять. Ай, я решил. Истинная баночка. Боженька, Тимофей, помогай. Нет, я буду спрятывать. Я в аптеке спряталась. Я вижу. 20 секунд надо прожить. Сейчас 20 секунд пройдет. Я тебя подожду. Уже 5 секунд надо выжить. Все, брысь, он ушел? Скажите, надо вроде вылечить вопрос. Давай, забирайся. Фух, хорошо. У нас бандажи есть. Погнали. До последнего. Это только два. Я открываю сундук, ты иди.
О, гигантский мешок, боже, спасибо. Не укай. Детку, не укай. Я вообще, когда бежала, фонарик от перепугу выбросила. Что тебе выпало? Не, ну слушай, фонарик не прям выпал Саша. Кстати, в этом домике золотой сундук, иди сюда. Ну, если не ошибаюсь, там Альфа-Волк, по-моему. А, это была картина, ладно. О, да, тебе нужен золотой железный? Тебе будем сегодня, почему нам раньше это не высветилось? Подожди, это мне винтовка. У меня сейчас сердце станет. У меня сейчас приступ случится. Бей. Спасибо, что умер. Сдохнул, ты окей. Ушел. Да уйди отсюда, дурак. Не ты, олень. Что? Я сейчас всех пока что этих смогу. Ой, боже, у меня шейка. Футбола где-то здесь. Больше чуть напугал меня.
Забрал? Я пока что только культистов соберу. В случае того, если у нас потухнет огонь, то мы готовы уже. Здесь надо поубирать сейчас. Да, надо поубирать, говорю. Что надо? Тебе нужна винтовка? Да, забирайте. У меня есть и револьвер, и этот, как он называется, и пушка. Не знаю, нам надо я тут, что надо это, как он называется, базу делать. Обычную базу. Нет, ну уже было, когда мы конкистами приходили вот туда вот к костру. И там где заборы ставить надо. Вон там мы сундук пропустили. Вон там мы туда поселенский сундук мы пропустили. Сейчас наступает день и сразу бежим к инопреселянцам, чтобы забрать все сундуки. И зачем нам это? Это можно положить? Давай удар молнии, потому что молния биться будет, как бы это штука. Я красный сейчас. Я ее вот сюда вот поставлю. Все, побежали к инопреселенцам. Кстати, я помню, там точно альбом за что выглядит, что тоже будет. Я не хочу передумала. Давно так не делала.
Мне пофиг, я оценю. Ой, ёба, напугал, блин. Сейчас ты капаза, блин, блядь. Господи, боже. Это кино вверх. Боже, что ты тут поставил? Так что, ты уже костер поползил? Я думаю, где все наши кульки сидели? У меня тут еще есть. У меня лодки сидят, эти закрыть. Вот тут прям рядом с этой базой, это все. Что произошло? Все, иди ко мне, пойдем на его. Софей, мы побили наш рекорд. Софей, слышишь, мы рекорд побили? Софей, пожалуйста, не вдыхай. Сейчас пойдем на базу. Да, кто-то там на выше открывали. Ладно, нам не сдохнуть одновременно. А если так, ну вообще просто по раздельности, то мы не проиграем, бо у нас есть много бандажа. У меня 2 птички и 1 бандаж. Или потому как ты быстро умираешь, то... Пойдем ребенка спасем. Я пока что еду приготовлю. Так, подожди, я приготовлю это. Софей, у нас здесь тортик вырос на огороде. Да, смотри, смотри, что мне.
было придется пить. Типа тортик на огороде. Ау, больно было. Даже все это время было. А, нет, не больно. Давай сейчас ты бьешь, если ты бросаешь восстановлю, потом я пойду, если я буду ты меня выстрелять. И так будем. Я 12 стрелок смотрю. Окей. Это ничего больше. Я пока что всех оккультистов соберу. Что вы тут стали? Тут два оккультиста просто. А нет, просто я не хочу. Надо шкуру альфа-волка. Ну, это просто так, я не знаю. Продавец смеха. Буду бежать. Я не знаю, что я роблю. А нет, не знаю. И иду. Идем до альфа-волка, взять солому топор должен сделать. Деревья рубать. Альфа-волка просто очень редко выпадает шкура. Ой, червяк сюда уже, согласна. Если я не рассказываю. Это было бесконечное. Нет, сюда нет. Знаете, да как не увидеть? Ага, ты не увидеть. Что ты далеко ходишь? Что мне не видела, что я делаю. Ты знаешь, что мне выпала шкура альфа-волка? Только там нельзя купить крутой топор. Там крутой топор, его можно купить только за шкуру этого медведя. А теперь давай сюда
На этом мы прощаемся, чтобы сделать третью часть. Всем пока, ждите третью.